продолжение. Мы купили, знаете что? Прям не угадаете. Мы купили огурцы. Так, дай мне тоже сухарики. Давай пожрем сухарики. И знаете, что мы хотим сделать? Скажи, что мы хотим сделать. Мы хотим сделать холодильник. Угу. А я не понял, что вы делаете в моем холодильнике? Кстати, если мы будем снаружи, это и так есть холодильник. Потому что холодно. Ну, По-настоящему. да. Можно, кстати, сделать, знаешь что? Из палок, только нам бы скотч. Реально можно? Мы можем из камней так сделать, отверстие там сделать, и будет настоящий холодильник. Угу. Я знаю как. Потом. Короче, а вот на 4-й день, знаете, что мы сделаем? А? Мы сделаем туалет. Да. А? Если нам понадобится закрыть. Для туалета понадобится Это? крышка. Раз открыть, закрыть. Ну это пока так будет. Ладно, Да? я буду делать. Ага. Я пока вот так положу. Суну почти холодильник. Ага. Кстати, можем так оставить. Я пойду делать холодильник. Камера тут. А ты здесь сделаешь, да? Ну, рядом где-то. Я думаю, знаешь, где сделать? Где вот это сломано. Вот так положить. Я знаю, как нам сейчас палки пригодятся. Ничего страшного, если я их использую. Точно нахуй? Да, не нужно. Угу. А, ну когда... Ой, извините, тогда нафиг они нужны? Ага. До костел, да? Да. Ну, в принципе, вот тут как-то вот так вот можно поставить. Вот. Вот. Идея топ. Вот так вот. Ну, мы не будем прям холодильник делать, да? Вот так вот. У нас железа нету. Не будем, короче, мы делать холодильник. Просто вот так все раскладено. Да нет, я хотел вот так вот сделать, да, огурцы. Это для туалета пригодится. Ну пусть пока так полежит. Окей. Сейчас я портфель тоже с едой сюда принесу. Вот, все. Камеру сюда поставлю. Пойду, знаешь, что делать пойду? Что? Туалет. Что? Нам бы пакеты нужны. Куда мы свои отходы будем делать. Ладно, пофиг. Ну, стаканчик сыр. Я думаю, ты хочешь, знаешь, из чего делать? Из камней. Яму копать, блин, из камней сделать. Главное, чтобы это мой друг Давид не сломал. Что? Главное, чтобы мой друг Давид это не сломал. Чего? Главное, чтобы... Ну, у меня же друг есть, Давид, Да. с Костей. Главное, чтобы они это вообще не сломали. Что? Если сломают, кошмар будет, да? Когда мы спим еще, да? Когда мы спим, вот придут, сломают, да? Угу. Знаешь, что я хочу сделать? Вот длинные палки и туалет получится. Может, не будем вообще туалет делать? Я думаю, ты сюда положишь. А нахуя ты листья едешь, можешь сюда, на крышу? Ну, короче, я хотел просто сделать туалет. Ну все, не будем делать туалет, окей? Да хоть на деревья лесы. В кустике. Да вообще. Можно на садик посадить. Но я не буду делать. Лучше типа чуть пойду в мусорку выкину. А? Пойду в мусорку выкину.
Блин, уже опять вечер наступает. Нет. Нет? Сейчас 4 часа утра. А, точно. Потому что мы проснулись в час дня. Ну да. Прошло 3 часа. Что ты хочешь сделать? Я просто хочу такой маленький. Если честно, я хочу полезать. Полежи. Я тоже так хочу. Можно вообще обувь снять, кстати. Ну да. Все-таки это наш дом. Теперь уже. Да? Надо бы, конечно, прям стены сделать. Было бы круто, да? Была бы с нами Юля. Вот бы не была с нами Люля, она бы тут все сломала. Потому что она жирная. А? Да ничего. Потому что она реально жена. Большая, не жирная. Большая просто. Ага. Ну, только третий день, да? Да, ты можешь не кушать? Тоже хочу. Ладно. Ну, ты больше ел, конечно, еще. А? Ну что? Ты больше ел, да? А? Ты хотел, чтобы тебе больше? Да. Холодильник делаю. Получается же. Завтра, может, огурцы поедим? Можешь сегодня 2 скушать, завтра тоже 2. Ну да. Завтра это не... Так, ну тут получается их 5. Да. Стой. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, кому-то 3. А, поделите один. Да. Если бы у нас был скотч и ножик, мы бы все тут целый дом сделали. С унитазом, с холодильником, согласен? Вообще жить могли тут. Ну, без мамы не смогли. Ну, о, что-то прохладно опять становится. Что делать будем? Ну, холодильник делаю. Может, костер разжигаем? Пойду я палки поищу, окей? Не, я просто могу. Да я... Ты сделал холодильник из этих, я палки пойду. Ладно. Все. Я как будто волка слышу. Вот.
Вот, я картон нашел, бумагу. Быстро же ждется. Угу. Я пока разжигу. Я все по новой начал делать. Понятно. Потому что уже сломался. Я не говорю. Сейчас. Подожди. Я говорю тебе не Я тебе говорю прям по-настоящему, тоже сломался. Слушай. А зачем тебе камни? А? Костел? Так тут же камни есть. Да я просто хотел их чуть-чуть сполоснуть. А, все, разжег. Фух, тепло хотя бы стало. Ну еще чат тут еще вот так подкинуть. Да. Слушай, а что будем класть? Не знаю. Как Фух, у меня все зажег. Все, кайф, да? проваливается. Сколько времени? Уже 18. Ну, блин, ну не так поздно. Ну, поздновато, конечно, уже. Ну не прям так. Ну да. Ну, стемнело уже чуть-чуть. Ну, по-настоящему реально. Стемнело. Ну, или по-настоящему. Ну, в принципе, я думаю... В принципе, Я тут хочу сделать. в принципе, вообще нахер это холодильник. Не, я сделаю просто так. Я сделаю для огурцов. Эти все палки я сделаю с холодильника. Так, что у нас? Берем эту палку и эту. Лимонад у нас не так долго, согласен еще? Ну, не так мало. Угу. Еще побольше даже. Стало, как будто бы. Угу. О, нет. О, выключил. Ну, крышу мы сделали, это сделали. Что нам еще остается? Только стены. Реально можем завтра или послезавтра, извини, завтра или послезавтра найти большие палки и сделать стены и все. Ну, еще надо что делать. А? Еще надо что-то делать. Ну, мы же как в Майнкрафте живем, мы заливаемся. Давайте типа Майнкрафт. Не по-настоящему просто, типа мы в Майнкрафте оказались. Ладно. Вот реально можно вот найти реально стены. Большие палки имею в виду. И все, сделать стены. Сделать дверь. Но дверь у нас почти есть. Да, и все. Потому что я здесь еще закрываю холодильником. Да? А, вот реально тут это можно еще. Нет, я огурцов сюда хотел. И сюда это можно. Так тут будет сухарь. Пока. Он пока не нужен здесь сухарь. Потому что я еще пока делаю. Так что сюда сухарики не будем класть. Тем более мне и тут еще закрыть надо. Так, это все, это уже почти 4-й день, да? Ну, я спать, короче. Спать? Да. Ты нет? Нет, я делать. Ты что, всю ночь будешь делать? Окей. Ладно, ребята, завтра я включусь.